Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Шестер. З вами Ігор Барс і Степан Андрійович. І перед початком цього ролика я прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок. А наприкінці відео е, написати якийсь коменти. Кремлівські карли знову дав маху хотів Україну, але пішов на. Холодный МОСКАЛИК ТРЯСЕТСЯ вид страху. Русский корабль. Идем. Доброго. Доброй ночи. Привет. Как у вас дела? Да, нормально. О чем здесь беседуете? Чаще всего война, политика. Ну, можно, в сам. У вас есть вопрос к украинцу. У меня... Не... У, меня ссылка, у меня нет вопросов. Может, у вас есть к русскому вопрос? Да, да а у меня хотя... есть не, вопрос. Не я не русский, нет, я украинец. Нет, я про себя. Я азербайджанец. А вы азербайджанец. А что делаете в России? Ну, я переехал в детстве сюда. Сейчас учусь здесь в университете. Ага. Ну, то есть у вас э, э, паспорт гражданина Российской Федерации, правильно? Ну, имеется. Вот. Так вот, чего Российская Федерация хочет э, в Украине? Честно, без понятия. Не ну, вот а как все... вы думаете? Я не знаю, но это как будто... Вот столько событий произошло, что на самом деле тяжело сказать, но как будто все вот это вот уже не имеет смысла, и можно просто было уже отвести. Хорошо, есть другой вопрос. Как к азербайджанцу? Карабах чей? На данный момент? Я просто задал вопрос. Карабах чей? Ну, на данный момент, большая его часть принадлежит Азербайджану. Ты русский? Нет, я азербайджанец. Да, нет, ты русский. Почему? Крым чей? Ну, на данный момент... Или в целом. Вот про тебя я говорю. Ты русский. Да. Земля а Карабах, тебе российская. А, а Карабах. Свобода. Карабах по-вашему армянский? Нет, Карабах азербайджанский Только у ни одного человека не возникает вопрос. На данный момент. Не на данный момент. Вот в чем вся суть. Только орг может говорить на данный момент. А все люди четко все знают. ловись. Все. Слышь. На данный момент могут говорить только русские. На данный момент, не на данный момент. Де факто, Юра и так далее. Четко есть ответ. Карабах э, азербайджанский, Крым украинский. Все. Привет. Здорово. Привет. Я должен сказать привет, лысый. Так принято. А, ну, говори, как принято. Я На какую сказал. тему разговариваешь? На любую. Температура кипения ртути. Что? Температура кипения ртути. Слушай, ну, по-моему, наверное, градусов 50, я так думаю. Понял. Чисто предполагаю. А как ты можешь говорить на любые темы, если не это не, не можешь говорить на любые темы? А на те темы, которые я не могу говорить, я говорю честно, я их не знаю, но готов обучиться. Ну, а почему ты говоришь, что говоришь на любые темы? Так, брат, вот-вот-вот сейчас остановись, да? Вот только, пожалуйста, ты же подождешь меня, да? Да. Буквально одну секунду. Сейчас. Конечно. Одну секунду. Я, одну секунду. Ничего одного русского не обманывал никогда в жизни. Здорово родной. Скринали я родной. А почему ты не родной. Чего я вдруг родной твой? Ну, ты топор националист. Украинец. Ну украинец русского происхождения все правильно. Не, ты все перепутал. У всех русских Нет. есть родственники в Украине, у не всех украинцев есть родственники в России. То есть мы вас создали. Нет, да. вы, вы нас создали. Когда вы да. нас создали-то? когда забыли сделать аборт. Вы жертва аборта. Понятно. Вы понятно, кученные, просто, просто опущенные твари, которых украинцы терпеть не могут. Вы себе ничего не представляете. Вы пытаетесь добиться к нам в родственники, а мы не хотим быть с вами родственниками. Вы просто случайная херня, которую не об обшторку, понимаешь? Вот, вот русские все, это то, что не, не не было вытерто об шторку, когда вот этот вот кончил и, и кончил случайно вот вот туда. Надо было э, вытирать об шторку. Никакие вы нам не родные, вы опущенные, конченые петухи, свободен. Он согласился в конце. Вы видели. Здравствуйте. Привет. А вы блогер? Стример. Стример. Понял, о чем общаетесь? Войне, политики. Понял. Ну, тогда это не со мной, это я против. Почему? Ну, против войны. И я тоже против войны. Не, я понял. Ну, и, ну, я поэтому не общаюсь. А, то есть из-за того, что ты против войны, ты поэтому про нее не говоришь. Правильно понимаю? Да. А почему у вас запрещено говорить про войну? Мы с вами когда-то уже встречались. Сыпали, бля, да, привет. Здравствуйте. Привет. Мы, по-моему, уже с вами так знакомы, что у меня уже не один шкалик с меня. Одесса? Одесса, Одесса. Ну, Но... Преборженская, Финляндия, Соборная площадь. Дружочек, мы с вами общались, не помнишь? Я вас не помню. Ну и черт с ним. Если хотите, я с удовольствием минут пять с вами пообщаюсь, потому что... Я тоже. Я тоже... Я живу... Одесса, я тебе сказал, Соборная площадь. Город Астана. Вспомнил? понял, да. Городское управление милиции, городской АВИР, фонтанчик пяти Гаврику. Знаю. Вот, а значок этот Кацавский, Дедушка на задании. На лопату собирают Ну, я же должен как-то тебе Ты ж с пониманием. В Одессе ж как? Умеют говорить, умеют разговаривать, умеют общаться, умеют базарить. И все это интонация. Дело в том, что таких, как я, осталось 13 человек. На той неделе одного убил. Трамвай переехал. А сейчас ни с кем, блядь, не украсть, не покороли. Все это пуфло. Да, наверное, это старческий пиздеж. И свои одесситы другие, умнее меня, образованнее меня. Но нет интонации. Я тебе скажу, Рано или поздно через 15-20 лет Одесса будет говорить на украинской мове И наверное это нормально Обязательно будет говорить украинскую мову потому, потому что поляки же говорят по-польски А украинцы по-украински а по должны да. говорить да. да Бесспорно То что там нечего ты не хочется, Я хотел бы хотел вообще чтобы Одесса была Ну я спекусь на да, ВУЗе Спекусь украинской мовой я, тебе вещь. Я к стыду своему не прочитал ни одной украинской книжки. А вот украинская это зря. Мова... Какая разница зря и зря? Я говорю, как рассказываю, как факт. Украинская мова была и украинская литература в школе два часа. И украинскую да. речь иногда слышал <свят> на привозе. Какие-то жиночки продавали там яйки, курки. <свят> да. Але с 20... 4 числа 22 -го года меня или током ударило, или я что-то скушал. Я зараз с тобою. Мабуть, без акцента могу разбавлять украинскую вову. И разницу между полуницей и полуницей знаю добрые. И Это я ее проблема. не, я ее не учил. Да. Я просто понимаю, что да. <кười> <кười> только идиот придет в магазин, а если девочка на кассе скажет, будь ласка, ну что человек не может догадаться и сказать дякую это же хуйня главное ты понимаешь в том что это укранизация это нормальное явление нельзя это лучшее, что должно быть она 90-х должна была быть но она должна быть умной когда это фариониха не переводимый Кончено. она зашла в садик а детки 3-4 года, он только на ножки стали. Она говорит, ты не Маша, <клёх> ты Марийка, Она стоит, ну дитё, что ебанутое. Дитина пішла в садочек. <клёх> Зараз. Украинская мова. Пішла в школу. Украинская мова. То есть ручеек в речку. Речка в речку. Речка в море. Естественно, оно никуда не денется. Но когда тебе даже жена говорит, иди вынеси мусор, а ты его, блядь, всю жизнь выносил. Ну а когда она тебе говорит, надо, ты уже начинаешь. Да. Аплодисменты на цветочек. Зачем иметь красиво? Ну она не одна такая. Дело в том, что это правильно. Украинизация, это наш язык культура, Дело Дело в том, что нужно было это делать, было еще в 90-х годах. Это нельзя сделать, это нельзя назначить, это процесс. Не, не это нужно было продвигать, нужно популяризировать. Больше украинской а музыки. И всего так остального. Все... Если бы это было в 90-м они... году, было бы так все равно крайне скинулись. Появились же эти парионики откуда-то. Потому что они овцы. Куда ділося? Блин, такой дед прикольный. Ну на самом деле прикольный. Реально, вот вы розумієте? людина, яка розуміє, що треба українізація, Треба, мягка. Не с варионіхами этими всеми. Но треба українізація, У нас Украина будет вся спілкуватися українською мовою. Обов'язково. У нас зараз, ти кожного дня, все більше і більше чуєш українську мову на вулиці. І це круто! Це насправді круто, це просто кайф'єс. Підписуйтесь на канал, посилання в описі. Стріми кожної ночі. Все буде Україна!